я копаю. Вадик, давай быстрее, мне уже страшно. Кажется, нашел. Долби еще. Рэй, что это? Блин, фонарик сел. Сейчас, подожди, Рэй, у меня спички есть. Два оленевода, что вы наделали? Ну мы же не знали, что там газовая труба проходит. Вы зачем туда вообще полезли? Потому что на карте было показано, что там схрон. В какой еще карте? Ну с игры StarCraft X. Боже мой, ну за что мне это все? Нормально ебануло, да? Так, все, пиздуйте из глаз моих. Понял.